Отказываются впускать представителей полиции к себе, нарушаючи усе мыслями и немыслимое. Знаете, я все-таки с вашего позволения, раз уж у вас официально открыто, я все-таки с вашего позволения зайду. Не являешься вам не разрешали. У вас официально открыто. Мы должны разрешение спрашивать. У вас работает Официально открыто, значит, имеем право заходить. Кому Мы вам можно? разрешали, Подождите, кому можно? старшему звоним. Какому старшему? У вас официально работает медицинское учреждение. Какому старшему? У вас работает лаборатория? Нет. Я же не захожу к вам через какие-то окольные пути. Вот мне сказали, сюда приходят люди. Это камера. Здесь вход, куда заходят пациенты. Я правильно поняла? Почему пациенту можно, а мне нельзя? Объясните, в чем проблема? Или вы неофициально работаете? Я. Не усложнять ситуацию, но все-таки разобраться, что у вас происходит. Логично. Для этого и вызван наряд полиции. А почему вы вызвали наряд полиции? Что, вентилятор вам мешает? Мешает. Вы кто? Вы работаете за солевой карту? Вам мешает. Мешает. Пришли, посетитель. Хамить не надо. Это не делает вам честь. Я не помню. Пожалуйста, не накаляйте обстановку. Мы сейчас все разберемся. Лишние эти высказывания мы Они здесь не есть власники будинку. Пожалуйста, что я сейчас жду? Я при исполнении. Я сейчас стою у вас в входе в официальном вашем учреждении, которое официально открыто, если я правильно поняла. Кого я сейчас жду? Какого разрешения, кто мне должен его дать? Я. Девушка, можно вас на минуточку, пожалуйста? Скажите мне, кого я сейчас жду? Как закрыто? Вы мне сказали, что вы открыты, вы женщина. Вы закрыты. Нет, ну вы сказали мне на камеру, что вы открыты. Так вы определитесь, или вы закрыты, или вы Мы открыты. закрыты. Вы закрыты. И что у вас здесь за организация вообще? На каких основаниях вы работаете? На основании организации «Буточка». Дайте говорить старше. Нормально в жилом доме такой непонятно что. Обратимся в управление здравоохранения, кто-то давал разрешение, кто-то вообще работает в медицинском учреждении. Судя по тому, что человек в халате, наверное, все-таки медицинский. Вот эта самая вытяжка и гудит всю ночь и весь день у меня под полом, мешая спать абсолютно. И воняет. Керівник зараз приїде. Ничего. У вас нету ни вывески, у вас вообще ничего нет. У вас просто дверь. Зараз людина приїде, з вами буде розмовляти. Людина чого? Тут приватне підприємство, чи тут якась організація медична, чи тут приватна квартира. Не маєте права. Скільки мені чекати вашу людину? Зараз це скільки? Спитайте, будь ласка, якщо його не буде 10 хвилин, я викликаю сюди слідчу оперативну групу, хай вони розбираються з вами, з керівником. Я виходжу, я залишаю ваш заклад, але чекаю ровно 10 хвилин. Скажите, а как вы узнали, что здесь не медибор, а склепе? Как вы узнали? Тут табличка какая-то была или откуда информация? Я вам показывал. Я у девушки вижу на халате вывеска о склепе, но как люди узнают об этом месте, если здесь закрыто, нет никакой вывески, графика работы тоже нет? Как люди узнают? Вы видите посетителей, Как они его приходят, да? остановить? Скажите еще раз. Можно остановить. Коль, повтори, пожалуйста, выключи видео. Не выключено. Попробуйте заблокировать. А, все.